я представляю общественность бизнес общественность и э, хотелось бы сказать не а столько личности э, господина шлюдкова вполне возможно он достойный человек и профессионал но не мне судить но э, должна быть последовательность у власти должна быть последовательность у э, керевництва области потому что когда шел разговор о назначении, было принято решение, что люди проходят э, громадские обговорения и после этого, скажем, э, получают мандаты или там, одобрение общества и заступают на свои должности. Казалось бы, все с этим согласились, прошли эти громадские обговорения, были, э, как уже говорилось, пять кандидатов, э, господин министр или там, исполняющий обязанности министра, скорее всего, правильно будет сказать, да, он согласился на то, что рассмотрит э, значит, действия на Волыне и примет это к сведению. Уже говорилось, что есть администрационный комитет, который должен был еще вчера заседать и принимать какое то решение по учебнику МВС Волынской области. Всего этого не было сделано, и ну, мы видим, как говорят, картину маслом, что, в общем-то, люди надеялись на изменения, люди надеялись на то, что все-таки пришла власть, которой мы готовы доверять, придут органы правоохранительные, которым люди тоже будут доверять. И получается так, что опять же принимают, ну или там оставляют на работе человека, которого общество не восприняло. То есть, другими словами, на сегодняшний день в лице господина Швидкова получается так, что доверие к правоохранительным органам, в общем-то, не приобретается со стороны общественности, простых граждан, то есть которые хотят мира, покоя там в своих домах и в порядка на улице. Поэтому ну, вот и общественность и громадский сектор подключаются к этому процессу, чтобы в общем -то, быть последовательными и дать свою оценку тем действиям, которые в общем -то, происходят у нас в области.